Народ, всем привет! Сегодня у нас ветрено, ветер обещает до 30 метров в секунду. Некоторые СМИ даже охарактеризовали его как ветер века на Кубани. Но нас это не остановило, и мы съездили посмотреть на море. Дело в том, что волны на море, обещали сегодня, будут от 6 до 10 метров высотой. Правда, на Черном. Но мы подумали, если на Черном будут такие волны, то какие же волны будут на Азовском? С утра ветер был не очень сильный, а уже когда мы приехали на море, где-то часа в 2, ветер стал усиливаться. И вот сейчас вечер, и ветер действительно внушительный. Ну, не буду долго вас грузить. Смотрите, как мы прокатились на Азовское море. Ну что, друзья, Азовское море спокойное, на удивление. Кругом мертвые медузы. Ветер теплый. Ну такой вот здесь вообще, вот я стою, ветра вообще нет. От слова совсем. Небольшой такой бриз. Конечно, не знаю, что будет к вечеру, но на Черном море, говорят, уже волны достигают там 6 метров. А к вечеру от 7 до 10 метров. Я вообще не представляю такие высоты. Ну, Азовское пока, как вы сами можете видеть, спокойное. Девчонки там фотосессию устроили. Елизавета Владимировна с Варварой Алексеевной не пошли. Думали, что здесь сейчас волны будут огромные и ветер. Но, как я вам уже сказал, здесь спокойно. Видите, медуз. Но это все ерунда. Сейчас я вам покажу их место скопления. Здесь вот они тоже вроде лежат, мертвеют. Не провалиться, главное, в воду. Вот уже, смотрите. Какое количество медуз. Главное не подскользнуться. Я тут вот балансирую на грани. Смотрите, сколько медуз. Это вот все медузы. Веселые медузы, мы похожи на арбузы. Такое количество. Ну, судя по всему, они уже не живые. Наверное. Надо позвать сейчас Елизавету Владимировну. Ветер не сильный, поэтому подышали воздухом морским. Часам к 6-7 обещают ветер до 20 метров в секунду. И когда работал на речфлоте, там при 15 уже линию закрывали. Я имею в виду линию наступаю, короче, я на медуз в песке, и такое ощущение неприятное под ногой. Я имею в виду центральную линию на Москва-реке. Потому как теплоходы типа Москва или Москвич. Москва, те, которые побольше, у них там, по-моему, 30 метров, они 35 в длину, а москвичи это старая серия, такие маленькие кораблики. Ну так вот, при 15 уже чалки обрывало на причалах. Вот. А здесь будет, сейчас вот здесь ветер усилился. Когда я отхожу от того здания,
или же просто порывы. Не могу пока понять. Так вот, здесь будет, ну, как говорят там, в некоторых даже СМИ написано, что шторм века, до 30. При 30 метров в секунду человек уже бессилен перед этим ветром. То есть, если там чуть поменьше весом, его может даже сносить. Вот такие вот дела нас сегодня ожидают. Я, честно говоря, думал, что покажу вам какие-то бушующие волны, но пока ничего подобного мы не наблюдаем. Теплый такой приятный ветерок. Или, ребята, все только начинается, потому что вот сейчас время у нас час дня, как раз вторая половина обещает быть пожестче. Ну а к вечеру, думаю, будет все еще интересней. Уже МЧС предупреждение разослало, что не находиться под деревьями, под конструкциями всякими. И, в общем-то, постараться оставаться дома. Пока ветер теплый. Посмотрим, что будет дальше. Ох, видели? Вот так вот. Можно кепочку потерять. Ладно, пойдем в сторону машины. Там ветер помягче и не такой сильный. Смотрите, как выглядят палатки в межсезонье. Естественно, к сезону это все окрашивается. А сейчас многочисленные дожди эту не самую, скажем так, дорогую краску смыли. Такой красиво апокалиптический вид. Ну, чтобы вы понимали, это центральный пляж. Все выглядит сейчас вот так. Ну, я вам скажу, ветер усилился. Девчонки в машину не садятся почему-то. Да, вот знаете почему? Потому что она у меня закрыта. Аккуратно двери. Смотрите, как красиво цветут юки. Но я думаю, это уже остаточное. Да, ребята, ветер усиливается. Прямо это чувствуется. Во дворе мы все, как и положено, прибрали. Но вот все, что я оставил со стороны навеса под автомобиль, все там улетело к воротам. Даже у меня там лежит линолеум, на котором я
устанавливал бетономешалку. При учете того, что там лежали плитки, вот эти вот, чем вымощен двор, ну их довольно-таки много, там и по периметру, и по центру положил. Короче, эти плитки все скинуло, и он завернулся в рулон. Линолеум я имею в виду. Море пока спокойное. Но я думаю, пока. Даже от того момента, как мы пришли, ветер усилился в разы. Друзья, по радио передали, что нужно запастись электроэнергией, ну там топливом, бензином, то бишь, да, там соляркой, у кого что есть. Ну, потому что могут свет отрубить. Но к этому нам не привыкать. У нас свет отрубают не в зависимости от того, есть катаклизм или нет. Я приехал, в общем, за прицепом. Буду сейчас его цеплять, повезу, мало ли что. Постоит пока у нас. Ну и запастись, сказали, едой, там, ну, пивом по возможности, вином. И, короче, не высовываться нахер из дома. Это опасно, короче. Все, друзья, мы уже под навесом. Но ветер страшнейший. Вот сюда вот я установил прицеп. Подпер его чем можно, потому что вот это вот все. Сейчас сразу покажу. Вот у меня, видите, здесь песок. Вот эту тачку ее здесь перевернуло. Ну и вот эта моя клумба тоже улетела. Вот это вот все я вот сюда убрал. Так что будем бороться со стихией. Ветер, конечно, на улице. Вот можно посмотреть у соседей, видите, всю мебель садовую просто здесь все разбросало. То есть у нас такой своего рода апокалипсис. Смотрите, декабрь скоро. Вот абрикос, черешни и яблони еще с листьями. Даже вот у персика тоже листья не собираются опадать. Пойду, а то дождь. У меня камера без защиты здесь. Вот такие вот у нас дела. Но, слава богу, генератор уже на месте. Так что, если что, воспользуемся его услугами. Пойду еще пройдусь по участку, посмотрю, все ли у меня готово к надвигающейся опасности. Ребята, центр тяжести я сместил в прицепе вот на его левую сторону. То есть ту, которая выходит в сторону участка. Потому как парусность большая. А я знаю, какие здесь ветра. И первый ветер здесь моей беспечности передал привет. Вот сейчас покажу где. Вот здесь вот. Когда я просто облокотил корыто для замешивания бетона на стену. Ну и подумал, что может быть во дворе. Не здесь там, а у родителей. И ночью я проснулся от того, что просто это корыто было воткнуто в мою дверь.
точнее в дверь моего автомобиля. Поэтому сейчас я уже все привязываю и нагружаю по максимуму. Ну, по крайней мере, как мне пока кажется, что это по максимуму. Я еще хотел ремни, но у меня после спасательной операции трос порвался. Я хотел ремень вот от этого столба протянуть вот так и зацепить к тому столбу, ну, чтобы уменьшить парусность. Потому что, еще раз повторяю, кто не жил здесь, даже представить себе не может, какие могут быть ветра. Поэтому при любых раскладах я вот там буду делать стену основательную. Ну все, вроде подготовились. Пойду в рюмочную.